Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmon Rustam aziz aka. O'tgan safar video chiqaruvdik. O'z farzandini Sankt-Peterburg shahrida tug'ib tashlab ketayotgan ayollar haqida. Mana shu bugun yana bir Sitora degan qiz o'zini farzandini tug'ib tashlab ketganini sizlarga realni qilib ko'rsatmoqchimiz. Azatullayeva Sitora Azam qizi. Yaxshi qiz, Ozodullayeva Sitora Azam qizi. Sizni kelib o'p ketsangiz yaxshiroq bo'ladi. Endi o'zgina olish qiyinroq bo'ladi-yu, lekin harakat qilsa osa bo'ladi. Onasi qizni Sitora onasi iltimos o'zingizni O'zbek shirkatiga to'g'ri kelmaydi. Shundan bir qatorda otasiga ham aytmoqchiman, Sitoraning otasiga. Keldi bolalarni olib ketinglar. Ana ham tashakkur etaman. Вот вчера, 15-е, да, я оформляла тоже акт об оставлении ребенка. 4 дня пролежала. Узбекистан. По-русски. Ни слова. Позвонила ее мама. А где можно оставить ребенка? Он нам не нужен. Sizlar bilan men Rahmon Rustam aziz aka. O'tgan safar video chiqaruvdik. O'z farzandini Sankt-Peterburg shahrida tug'ib tashlab ketayotgan ayollar haqida. Mana shu bugun yana bir Sitora degan qiz o'zini farzandini tug'ib tashlab ketganini sizlarga realni qilib ko'rsatmoqchimiz. Bolnitsaga borib, mana shu tug'ruqxonaga glavvrach bilan ham gaplashib, bolani ham ko'rsatamiz. Bunda bizga mana yaqindan Azaka yordam berdi. Hammasini video davomida ko'rasizlar. Yana agar o'zingizni misol o'zingizda shu qarashingiz bo'yicha, o'zingiz fikrlaringizni aytsangizlar bu masala bo'yicha. Assalomu bor. Yana bir bor assalomu alaykum. Hamyurtlar va Sankt-Peterburg shahrida yurgan bizning O'zbekiston mehnat ojirlari. Mana yaqinda 15-yanvar kuni, mana bu kecha o'tgan kuni bo'layotgan hodisalar 14-15-yanvar kuni o'zimizni O'zbekiston fuqarosi, yana adashmasam, Ozodullayeva Sitora Azim qizi degan singlimiz o'z farzandini tashlab ketibdi. Shu to'g'risida mana huquqshunos bilan uchrashdik, gaplashdik. Huquqshunos o'zini fikrini bildirdi. Bu ham to'g'risini aytadigan bo'lsa, juda ham xunuk holat. Bolani o'zimiz kirib ko'rdik, juda ham sog'lom qiz, chiroyligina qiz, shiringina. Shu oldingi safar ham aytib o'tganimizdek, juda ham ko'p oilalar mehnat bu muhojirlarning orasida ham juda ko'p farzandga zo'r bo'lganlar, shu farzandga erisha olmaganlar ota-onalik baxtiga. Bu bo'layotgan voqea bizni yana shu yomon holatga nima qilib, shuni mavzuni yana ham yoritishga harakat qilyapmiz. Так они иногда не говорят, либо они встают и просто уходят, оставляют ребенка. Естественно, мы оформляем уже на неизвестную мать. Так тоже возможно, разве родила, бросила и ушла, да. То бишь там никакого данных нету. То бишь... Ну хотя да, людей же не заставишь, получается. Ну а как? Вот она ушла из палаты, оставила ребенка в кроватке и пошла. Час нету, два нету, три нету. Иногда думаешь, да, вроде может куда-нибудь вышла и придет, да, а получается ее. Нет. Получается, что она ушла. Либо приезжают за ней, она звонит там. И все. Вот вчера, 15-е, да, я оформляла тоже акт об оставлении ребенка. 4 дня пролежала. Узбекистан. По-русски. Мама не понимает. Ни слова. Позвонила ее мама. А где можно оставить ребенка? Он нам не нужен. Данных нету? Да. А данные есть какие-то, чтобы мы могли как-то реагировать?
22 года маме, первые роды. 22 года, первые роды. Просто бывают такие моменты, вот у нас были такие случаи, вот я сам лично к вам приходил, там года два назад, тоже мамочка хотела отказаться, но в итоге поговорили, пообщались, оформили у вас вот повторно вот эту справку, выписку, у нее ничего не было, на самом деле это сделали здесь о рождении, ну, в итоге ребеночек все нормально, дома, то бишь, как бы, иногда бывает, может, на самом деле не хватает, там, не знаю, людей, или бывает... страх какой-то, не знаю, или просто незнание, вот больше случаев, это неграмотность, незнание, вот сами себе что-то строят они, вот какие-то... Непонятные, да. Да, в основном же все они приезжие, так? Да, да, да. А вот либо на... 22 года, есть ее данные? Есть. Откуда она, как ее имя, фамилия? Азатуллаева Ситора Азамкизи. С какого города? Узбекистан. Это не пишется. У них пишут фамилию, имя, там просто. Дата рождения, там что-то вот, как бы вот так идет чисто данные. Ну вот позвонила ее мама. А, ее мама еще позвонила? Ее мама и позвонила мне, что вот мы не можем, родила дочка, значит, где нам можно оставить ребенка? Вот так бы типа было она сказано. Она девушка молодая, а там женщина вроде возраста. Я говорю, идите в муниципальный, тогда уже, я думала, она дома. Она, говорит, лежит еще у вас. Вот я сразу к ней подошла. Потому что мы сами живем в коммуналке, нам некуда хорошо. Там вроде как я поняла, и отец ребенка есть. Ну, не регистрирован брак. Нам не нужен, нам некуда. Некрасивая ситуация, история. Вот хотелось бы с этим как раз-таки разобраться. Потому что уже все, вот на это уже начали обращать внимание у нас в республике. Здесь дано уже указание. По мере возможности всегда помогать по максимуму, где-то какие-то вопросы вот пытаемся до людей достучаться, донести. Если раньше еще, когда вот там дома ребенка принимали, они просто здесь молчат. Они отлежали четверо суток, забрали ребенка, ушли. День, два, три проходит, начисут. Либо ее выгоняют из дома, либо что-то. Она могла пойти в дом ребенка, отдать ребенка. Сейчас так не бывает. Сейчас только через милицию, через органы опеки. Не так, как вот эта Ситора. Значит, мама позвонила в понедельник ее, то есть бабушка. Это 14-е было. Да, да, да. По идее, она 15-го могла бы уйти домой с ребенком. Она никому ничего не говорила. Позвонила мама и сказала, что мы не можем забрать, нам ребенок не нужен. Где мы его можем оставить? Я подхожу к нему. Ты ребеночка будешь забирать? Я по-русски не понимаю, ребенок. Ребенок не нужен. А мальчик или девочка? Вот девочка. Девочка. Здоровая. Здоровая девочка. 3,320. Могу показать. А можно посмотреть, да, на ребенка? Серьезно, это... Серьезно. Посмотрим, да, этот ребеночек. Да, как... Я говорю, люди мечтают о ребенке. Потом как будет? Так многие, я вам говорю, я знаю, сколько я занималась вот этим усыновлением, еще пока... С родильного дома был. Очень приходило много вот ваших граждан. Вот. А вот. Еще вот. Нет, да. Через Москву. Через она землю. Бросила, ушла, не все. Появляется. Она сначала вроде как сказала, что я полежу. Она кормила ребенка. Лежала с ребенком. Ну вот на следующий, сказать, там полечить надо, антибиотики она получала. Но за ней вечером приехала мама, она ее забрала. Мама забрала? Да, то есть ребенок остался. Вот акт о поставлении ребенка. Перевода паспорта нету, естественно, в графе мать неизвестная. И мать, и отец. Что плохо. То есть свидетельство о рождении вот дается, такие, да, или не дается? Свидетельство о рождении дается, там просто прочерк. Папа, мама, нет, да, прочерк. Я называю там сама, у меня там списочек имен и прочее шумит. Все. Свидетельство на ребенка есть. Имя кто? Вы? Этот ребенок? Да? Уже, вы да, на свое усмотрение, да? Как бы получается, выбирается. Что-то. А потом отправляется в дом малютки. Если ребеночек здоров и все хорошо, там анализы собираем, делаем все прививочки, отправляем в дом ребенка. Дом ребенка. Если там нужно какое-то обследование или по показаниям, то больничку. Как, допустим. Угу.
Значит, как еще раз? Ситора... Азам Кизи. А фамилия? Озатуллаева. Озатуллаева, Ситора, Азам Кизи. Азам Кизи. Какого года? 96-го, 22 года. 22. А вот мать, чем вот думают? Вроде бы ну, там уже женщина опытная, не знаю, ну, которая жизни немало она видела. Она объяснила тем, что мы живем в коммуналке, там ну, одна комната или что-то. Ребеночку ну, много... Ну, я сомневаюсь, что женщины, которые приезжают себя работать, живут в каких-то там хоромах. Нет, да, даже дело не в этом. Однако никто не отказывает. Вот именно. Причем тут это, я не знаю. Три детика лежат иностранных женщин. То есть она сейчас, если появляется, она может забрать ребенка? Нет, уже все. Уже нет? Уже нет. Уже сложно. В графе мать прочерк. То бишь для этого дается время, получается. И если она захочет забрать, она через суд должна установить свои права. Генетические экспертизы и так далее, и так далее. Вот о чем мы пытаемся тогда людей достучаться, объяснить, что надо уже через суд будет хорошенько подумать, прежде чем отказываться какие-то эти там. Причем есть службы, допустим, родительский мост или там еще какие-то, ну, если уж там критическая ситуация, как это, ну, можно куда-то устроить временно. Да. Или да. Там объяснить ситуацию, как есть. Организация берет на себя, они их берут, и они даже депортируют на родину с ребенком. И такие случаи у нас были. Но мама не отказывалась. Кто как нам говорит, кто говорит, что мы... Я говорю же, если человек на самом деле вот хочет ребеночка, да, вот и просто объясняет ситуацию, как есть, это можно всегда решить. Это финансово, это, я не знаю, это все как бы так. Нет, нерешимо, все решаемо. Это все желание, зависит от желания. Ну, либо вот этот барьер у нас, чтобы нам не поговорить. Да, по душам, скажем так, поговорить, объяснить, что все-таки это вот потом будет человек, вот, возможно, пройдет какое-то время, и она будет об этом жалеть. Еще как будет жалеть. И Ирина Израильевна, потом все-таки можно будет краешком глазка там ребеночку увидеть, снять как-то, ну, понимаете, да, туда что объяснить. И как назвали ребенка? Вот. Джамиля. Видишь, как разобрали? По-восточному, красиво. Жаль, ну, я же не могу ее Дашей назвать, или там, или мальчика согласна, Иван, правильно? Согласна, я стараюсь конечно. Уже дать, похоже, ну, там же видно, что согласна. Отчество, как обычно, я там оставляю маме на шутник. Посмотрим, Джамиле, и поднимемся наверх, поднимем испытание. Да. Да, очень хочется так. Это разобраться в всякой ситуации. Ну, какие чай, да, вот? Yurttaşlar anlatın. Sağlam. Sağlam bola. 3 kiloya 300 tolgen. Şurada hem çırayla kızalım. Ayda şu. Vali mi izleyiz? Ha? Ne mi şey? Bu zarız karayla. Şurada hem çırayla kızalım. İzrail. Sağlam. İrene İzrail. Ama değişken hayır olmaz. Cemile de nazvali. Cemile. Cemile. Красивое восточное, имя. Красивое имя. Абсолютно здоровое. Конечно. Спасибо, конечно, вам большое, огромное за заботу. Яхши болады, мана бұны. Аги чуру елі гапарды? Яхши қыз, Озатуллаева, Ситора, Азам қызы. Sizi gelip okuyacağız yaxşı o böyledi. Yani o gün oluş kinyeri o böyledi. Lekin harakat kısa olsa böyledi.
onası, kızı, Sitoran onası, İltimoz. Bu biz Özbek şirketi doğru kemeydi. Şubran Burkat orada otası kemeydi mokçuma, Sitoran otası kemeydi. Kelle bolaylar, dop ketiyle. Hani bunu taşak geçiyorum. Sen sıkıcı mamutu ne zamanlar informatsiya yopib berish mumkin emas bular tarafdan. Biz ham shuncha chuqurganimiz shuncha. Ata hammasini ko'rsatib bersak, Rossiya davlatining o'ziga yarasha qonun qoida usullari bor. Ular ham, к сожалению, не всё могут открыто рассказать, показать. Qo'limizdan kelgancha harakat qildik, batafsil ma'lumot berishga. Do'stlar, nima deyman? Ushbu videorolikka sizlar befarq bo'lmanglar, layk bosinglar, kommentariy, podelitsiya qilinglar. Ko'proq bizni xalq yurtdoshlarimiz ko'rishsin, o'zlarining farzandini tashlab ketish, qanaqa bo'lishligini tushunishsin. Agar kimda qanaqangidir qiyinchilik bo'lsa, shu farzand masalasi, tug'ib, finansiy, dokument masalasi, murojaat qilinglar, nomerlarni qo'yaman do'stlar. Telefon qilinglar, qo'ldan kelguncha aytmayman hammasini qilib beramiz. Qo'limizdan kelgan narsani qilib beramiz. Lekin mana bunaqangi voqealar kam bo'lsa, kamaysa buni faqatgina xursand bo'lamiz biz. Chunki biz temuriylar avlodimiz, bizni ota bobolarimiz kimlar bo'lgan shunchaki tarixda o'qib ko'rsanglar bilasizlar. Shu haqida ham biz ikki o'g'ilsiz aziz hamyurtlar, uzun tomondan aytib o'tadigan gapim shuki, shu Rossiya davlatida kimlar shu yerda yurgan bo'lsangiz, har xillarda sharoitlar bo'ladi, har xil muammolar bo'lib turadi. Qo'rqmasdan, uyalmasdan murojaat qilinglar. Elchixona bor, genkonsulsa bor, mana bizning Центр правовой поддержки muhojirlarga yordam berish markazimiz bor. Qo'limizdan kelgancha juda ko'pchilikka yordam beramiz. Yana umid qilamizki, juda ko'pchilikka yordam bera olamiz deb. Opa-singillar, iloji boricha bunaqa holatga tushmanglar, xato qilmanglar. Vaqti kelsa bu narsadan keyin afsus pushaymoningiz. Ну, aytishganda keyin pushaymon o'zingizga dushman. Murojaat qilinglar, qo'limizdan kelgancha har doim yordam beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sizlarga chiqish yo'lini tark etmasin. Ko'rishguncha aziz vatandoshlar. Kanalga obuna bo'ling, o'zingizga kommentariyalar qoldiring. Xayr. Sog' bo'lasizlar.